Выбор есть, денег нет. Насколько подорожала продуктовая корзина за последние полгода? Из чего пенсионеры варят борщи и когда изменится прожиточный минимум? Подробнее Ольга Рыцарь. Это рынок в центре Киева. Еще год назад здесь были очереди, но ну а сегодня продавцов больше, чем покупателей. Ряды, где продают мясо, люди вообще обходят стороной, когда узнают цены. Хорошие Сколько он мясо? стоит? 75. Смотрят, угу. кто Я поняла. Угу. Спасибо. Спасибо. Мясо подорожало в среднем на 15-20 гривен за килограмм. Виктория в продуктах питания себе не отказывает. Покупает и мясо, и овощи, и подсчитывает борщевой набор за последние полгода подорожал на треть. Доля заработной платы моей которая идет на продукты питания, она по сравнению с прошлым годом увеличилась в два-два с половиной раз. В эту сумму я покупаю меньше, чем я это делала раньше. А вот пенсионерка Любовь в последнее время не может себе позволить ни мяса, ни фрукты. По сравнению с прошлым годом цены на них взлетели в разы. Что я могу за 1100 купить? Груши 20. Но я позволю себе такое пенсии купить? не? Жду, чтобы пришли квитанции и платить за квартиру. Твердые сыры и красная рыба для украинцев стали почти недосягаемы. Продавцы и покупатели даже шутят. Чтобы человек пришел, посмотрел, порадовался, не забыл, понюхал и пошел домой, рассказал, что рыба еще на рынках есть. Если начинаешь считать, потом инфаркт хватит. Если начинаешь записывать, конца месяца, смотришь, мой ну, господи, да, где веревка. В других городах Украины цены на овощи и фрукты в том же диапазоне. Картошку в Днепропетровске продают от 5 до 8 гривен, помидоры от 5 до 10, столько же стоят огурцы. За персики просят от 25 до 40 гривен. Несмотря на то, что цены по сравнению с прошлым месяцем на несколько процентов упали, покупателей по-прежнему почти нет. Торговля упала. Бабушки, если по полкило и по три картошечки и по две, по две луковицы, так что это очень. Понимаете, досадно смотреть. Я получаю еще 216 гривен. Все. Я вот сейчас еду в больничку, куплю себе новую порцию медикаментов, и на этом кончится. Там на хлеб не хватит. Неутешительные подсчеты у экспертов. За полгода продуктовая корзина подорожала практически на 40%. Рекордсмены по росту цен – рыба, хлеб и макароны. В итоге, чтобы купить продукты первой необходимости, не хватит даже прожиточного минимума – 1218 гривен. Но по подсчетам правительства этих средств должно хватить еще и на одежду, и на оплату счетов. У вот цей кошек в травне месяце становил 1313 гривен. Тобто більше ніж той прожитковий мінімум, який встановлений в цілому для трьох кошиків. Літом всі ціни трошки відкачуються. За липень місяць у нас відбулося зниження цін. Загальний індекс поживчих цін склав 99%. Однако в правительстве хотят осовременить прожиточный минимум, который не менялся последние 15 лет. Уже посчитали, он должен составлять 2727 гривен. Вот только пересматривать сумму будут не менее чем через полгода. Ольга Рыцарь, Наталья Грищенко, Ольга Поломарюкина, Геннадия Кенко. Подробности телеканал Интер.